Нож Альфа с ХВ-5, карбид вольфрам, алмазка, как по-разному ее называют. Смотрим, режет. Заточен твердо 64 единицы. На рукояти здесь стоит якоранда, ну, как бы можно поставить любое другое дерево, если что, при желании. Очень хороший, здесь 3,5 в обухе. Хороший туристический, то есть на все случаи жизни нож. Очень рекомендую. Вот смотрим ближе.